Добрый день, друзья! Сегодня у нас 21 октября, и я уже получила вентилятор для камина. И сейчас мы попробуем запустить камин и посмотрим, как будет работать этот вентилятор. Так, давайте его откроем. Вот свет мне до сих пор не включили. Сегодня уже и полицию вызывала. И в очередной раз звонила на горячие линии. Но уже последний раз звоню. Я говорю, мне вот что нужно сделать? Если уже все давным-давно оплачено, и вы с 7 числа... Так, а как тут... Меня не можете... Ух ты, тут даже с этим, с датчиком температуры. Обалдеть. Сейчас постараюсь аккуратно отсоединить вот эту штучку. Вот, если не порву. Ага, разобралась. Она просто аккуратненько так вот снимается. Я уже говорю, что уже буду звонить в СБУ, службу безпеки, потому что это ненормально. Когда путем геноцида принуждают граждан Украины отказываться от державных гарантий, вот, путем отрезания их от жизнезабеспечения, в данном случае моем, от электричества. Вот. И таким образом принуждая подписать договор. А подписывая договор, ты отказываешься от конституционных прав. И это при том, что они по закону не имеют права вообще отсоединять граждан. Имеют право только, когда договор есть, вот тогда они имеют право отсоединять тебя как животное, уже не как человека, а как споживача. А пока ты еще гражданин, не имеют, то есть договора нету, отсоединять не имеют. Но они через геноцид, отключение так вот принуждают. И все равно в плане воспитания еще сколько, 7 по 21 не подключали. Хотя должны были там 3, ну в крайнем случае 5 дней возобновить электроэнергию. Они ссылаются на то, что федерация бомбит, и у них ресурса нету. А как отключать, то есть федерация не бомбила. Понимаете? То есть я понимаю, что у них договорняк, когда бомбить, когда не бомбить. То есть как отключать, федерация не бомбит, а как подключать, федерация бомбит. Очень интересный такой у них этот тандем. В общем, нужно, наверное, в службу безпеки звонить, просто спросить, уточнить. Это нормальная ситуация? То есть ездить по 50 километров, чтобы подключить от сети, у них все нормально. А проехать столько же, чтобы назад подключить, у них все ненормально. Так, ну что, ребята, приступим заправлять каминчик. В общем, я уже заправлю, запущу его. Так, что нам для этого нужно? Картонка. Где-то у меня специально для этого бумажка есть. Вот. Туалетная бумажка, картонка. Есть еще такая типа фанерки для быстрого распала. Там эти фисташки. Вот. И поленья. Все, я приступаю. А, еще есть этот сухой спирт. Вот сухой спирт.
сухопальные. Вот. И пообещали уже сегодня, что они до 8 часов вечера подключат. Ну, видать, уже сказали это, милиция звонила к ним. Вот, просто чтобы подделаться от полиции. Вот, они сказали, что сегодня подключат. Ну, посмотрим, хотя я в это мало верю. Так, ребята, приступаем к затопке. Но тут уже у меня столько пепла, что мама родная. Вот. Но уже все равно ничего не видно, потому что у меня света нету, подсветить как бы не очень получается. Ну, тут уже полным-полно. И нас же ждет этот пылесос, пеплосос для каминов, чтобы мы тут с вами почистили, посмотрели, как он работает. Но для этого нужно электричество. А совочком выгребать все, это столько пылюки вокруг, что я попробую зажечь, как говорится, там разгребсти эти дырочки, чтобы поддув был. Так, друзья, ну и кто столкнется с такой проблемой, как у меня, вот, ну это в основном будет касаться тех, кто будет возвращаться в Украину в основном. Когда приезжаете, а ваш дом без электричества, вас отсоединили. Ну, то есть едете в Украину, либо узнавайте заранее, если у вас свет. Вот. Если нет, готовьте сразу $2000, наверное, как минимум. $1000 вам пририсует ДТЭК, вот, каких-нибудь долгов. Вот. И $1000 плюс-минус вам обойдется какая-нибудь буржуечка. Вот. В моем случае буржуйка, я остановила свой выбор на Хусовен. Она 20 000 стоит, ну 21 с доставкой, с заносом. Вот. Плюс 2000 трубы. Вот. Плюс какая-нибудь сушка, чтобы на трубы было. И эти огнетушитель. Я его сюда не занесла, я уже приобрела огнетушитель. Потому что все-таки это опасная история с этими буржуйками в доме. Так. Опля. Какие-нибудь там эти типа картонки. Вот. Уже. Опля. Хорошо, так у меня в доме тут даже картона не было. Так коробочка из-под этого этой буржуйки пригодилась. Вот. Так, бумажки. Для распалки. Газет уже нету, уже не разносят газеты, поэтому приходится, как говорится. Хорошо, что еще дешевая эта туалетная бумага продается. Вот. Придется еще по пару рулонов купить туалетной бумаги, чтобы было. Так, что еще? Сверху кора. Так, и еще поленца.
где-то еще был этот спиртик. Так, и не забываем, когда пользуетесь грубой. Вот, но если, слава богу, еще есть газ, вот у меня как бы как маленький такой радиатор на маленьком огне, кастрюлька с водичкой. Так как быстро выстывает, так и чашка с чаем стоит. Так, кусочек этого сухого спирта для распала. Так, как же. Ну, не скажи, что уже газ закончился. Так. Хорошо. Так, потихонечку прикрываем. Здесь поддувайло и сверху, и снизу открываем. Закрыли. Так, ну про эту духовочку. У меня такое впечатление, что вот здесь какой-то этот вот должен быть улавливатель. Потому что здесь вот как что-то для улавливателя предназначено. Ну, а его тут нету. Поэтому мы, наверное, наберем продавца. Пускай нам подскажут, потому что нету. Так, ну все, пускай разгорается потихоньку. Вот. И вентилятор. И я уже, если включат свет, уже наконец-то дойдут и мастера окна сделать. Так, и как мы на ночь согреваемся. Вот такой алюминиевый с двух сторон прорезиненный коврик на все окна ставлю. Вот. Что уже весь дом, как говорится, не обогреть. Ну что без света котел не запустить, что он с моторчиком. Вот. От электричества. Ну все, ребята, все, теперь ждем. Так, вентилятор ставится так, чтобы с одного труба была. Вот. Будет с одной стороны гнать горячий воздух кверху и вниз давить холодный. И он отапливает помещение в 2 раза быстрее с вентилятором. Вот. Поэтому не пожалейте денег на эти вентиляторы, потому что у меня в Норвегии дома такой вентилятор есть. Ну, немножко другой формы, но тип тот же самый. У меня там 6 лопастей, а тут 8. Он стальной. Интересно, тут это так. Что у нас тут? Я так понимаю, это градусы. Ну, будем смотреть, на сколько градусов оно там получится крутиться. Да, тут тоже написано не трогать во время работы, когда ведь. Потому что оно вертится, будь здоров, и, как говорится, и ноготь может отбить. С такой силой оно прет. Поэтому будьте аккуратны, а я пошла за огнетушителем. Так, друзья, ну что, буквально 5-10 минут. И этот просто... Здесь на видео он вроде как медленно крутится, но здесь скорость просто бешеная. Так, чем бы попробовать?
То есть очень быстро. Так. Направим сюда. Да, так, уже. Чтобы не дотронуться до него. Сколько там? Уже 150 градусов на камине. Ребята, не говорю марки, где покупала. В поиск забиваете и смотрите. И уже там выбираете на любой цвет и вкус. У этих вентиляторов для камина как бы специфика одинаковая. Они же просто это железо, сталь. И вот эти лопасти от горячего воздуха, от перепада одной стороной к трубе, ну и другая сторона так стоит. И горячий воздух подрывает, и оно начинает крутиться. Вот если бы еще придумать, может кто-то там из умных мужчин подскажет, коль у нас есть движение, как придумать, чтобы оно что-то крутилось и электричество вырабатывало, чтобы хотя бы пару лампочек работало. Вот и телефон можно было. Все, камин горит, можно прикрыть поддувайло. Так, опля. Все, оно будет потихонечку там тлеть. Поприкрывали. Все, уже прям в комнате тепло-тепло. А у меня другая история, я не нашла этот огнетушитель. А ведь был. Везде пролазила, и возле второго камина на втором этаже посмотрела, не нашла огнетушитель. И непонятно, куда я его спрятала, куда его дела. Или, может, уже взяли люди, что-то тушили. В общем, ладно, но нужно обязательно иметь огнетушитель в доме и ведро песка. И у меня песка нету. А это все очень опасно. Поэтому завтра еду за песком, хотя бы, чтобы ведро песка рядышком стояло. И порошковый огнетушитель. Так, все. Всем до свидания. Я жду электрика, вдруг приедут сегодня. Ну а нет, завтра уже в службу безпеки буду звонить и предполагать, что эти паразиты с оккупантом заодно. Все, всем до свидания, всем тепла. И не попадать в такие истории, как я, приехав на родину, оказаться без света, и тебя принуждают к договору отказаться от своих прав, стать просто обычным споживачем, а не человеком. Вот где тебя могут в любой момент отрубить и сказать, так и надо, будешь более послушный. Так, все горит. Хоть с теплом я получилась. Ну, и обращение к тем, кто будет ехать на родину. Готовьтесь к сюрпризам. Пока вас не было, может что-нибудь такое неприятное и произойти. Но надеюсь, это только со мной, и больше ни с кем такое случиться не может. Так, все, подбирается к 200 градусов. Сейчас мы сделаем так вот. Так, а я пошла, еще дровишек занесу в дом, чтобы они подсыхали. Все. Всем хорошей, тихой ночи. И еще так, чаек тепленький. Так, теперь перчаточка. Обязательно на каминчик ставим кастрюльку с водичкой. Это сейчас она у меня на плите. Ну, вот. Чтобы была
горячая водичка, и она как батарейка днем у меня работает. А когда камин, нужно ставить на камин, чтобы легкое испарение было. Вот, иначе будет очень сухой воздух. Вот. И нос будет сохнуть, и кашель может быть. Так, небольшое испарение, но крышечка должна быть обязательно прикрыта, чтобы не напаривало вам. Потому что когда-то тут было такого типа, ну, кушать готовили, и много напарили, и в итоге этот гипсокартон один отвалился. Вот. И теперь ремонтика ждет комната. Все, ну вроде как бы все сказала, все показала. Вот и сушечка хорошо отработала. Все высохло. А с вентилятором еще быстрее сохнуть вещи будут. Вот, но обязательно песок, огнетушитель, и вы рядышком. Вещи ни в коем случае при горящей буржуйке не оставлять. Ну, это, как говорится, тем, кто в окопе, очень аккуратно, чтобы не попалили вещи. И не сгорели сами, не угорели. Вот. И сигнализатор газа обязательно. Вон у меня он там стоит, возле кровати, как говорится, возле подушки. Все. Вот теперь уже все, до свидания. Я жду электриков.